Всем привет! Очередная интересная посылка из Китая. Это набор для того, чтобы изгибать медные трубки. Но в первую очередь это будет интересно тем, кто занимается установкой кондиционеров, либо ремонтом какого-либо холодильного оборудования. Обычно для этих целей используются трубогибы, но если его нет под рукой, то можно воспользоваться вот такими спиралями. Здесь их 5 разных видов на разные диаметры наиболее распространенных медных трубок. И работает он следующим образом. Здесь с этой стороны воронкообразный вход. Мы его одеваем на трубку и начинаем изгибать. Либо вручную, либо с помощью приспособления. И трубка вместе изгиба не переламывается. Вот такой вот полезный набор из Китая. Буквально за копейки. Всем спасибо за внимание. Всего вам доброго. До новых встреч. Пока.